Этот праздник сейчас на Украине возобновляется в таких местах, как Киев, Кировоград, Ялт и Ялта. И Ялта и Днепропетровск. Мы решили возобновить эту акцию в нашем городе. Мы вообще хотим, как бы нас замысел, чтобы каждая может каждая школа в себя в стенах своих, своих школ провели. Также могут какие-то организации еще подключаться. Но вообще, как мы планируем э, в себя, ну, конечно, будет информация. Может, кто-то придет и со стороны, да, не только там ученики, родители, э, педсостав, состав ну, еще кто-то, кто услышит, и кто э, хочет вложить свою лепту, свой такой небольшой денеж... не свои небольшие деньги для того, чтобы помочь больным деткам. Но мы вот сотрудничаем с организацией «Свиточ», и как раз через нее мы помогаем деткам. Вот мы проводили в сентябре месяце благотворительный ярмарок, и мы все деньги, которые собрали, мы передали на помощь больной разиной линии, которая как раз была в Сумской больнице, в гематологическом отделении. И я так думаю, мы тоже кому-то, с тех деток, кто сейчас находится и кому нужны Средства в стоматологическом отделении мы тоже соберем перед этим тоже. Мы хотим продолжать эту акцию и хотим помогать детям каждый год, и чтобы наши дети не болели и были здоровы. Редактор субтитров